Друзья и гости моего канала, всех приветствую. Сегодня мы будем готовить очень вкусное простое печенька. Приступаем готовить. Для этого нам понадобится пол килограмма творога, 200 грамм сливочного масла и приблизительно пол килограмма муки. В творог нам надо добавить 200 грамм сливочного, э, сливочного размягченного масла. Будем хорошо сейчас перемешивать. Творог с маслом мы хорошо вилкой помяли. Сейчас будем взбивать блендером до однородной массы. Будем добавлять постепенно муку. Замешивать тесто. И сейчас надо добавить разрыхлитель. 18 грамм на пол килограмма. У нас должно получиться вот такое тесто. Оно чуть-чуть прилипает к рукам. Если у вас влажный творог, вам понадобится больше муки. У нас ушло полкилограмма. Тесто помещаем в кулек и отправляем в холодильник приблизительно на час. Прошел час, сейчас мы будем раскатывать тесто. Тесто раскатали приблизительно толщиной 2 мм. Будем делать кружочки стаканчиком. Сейчас покажу, что будем делать дальше. Одну сторону мы будем обмакивать в сахар. Складываем. Опять обмакиваем в сахар сахар должен быть внутри. Опять складываем эту сторону в сахар и ложим сахаром сверху на противень. Мы будем сегодня делать два вида. Одни с корицей, одни просто с сахаром. Также продолжаем. Окунули в сахар, сложили, Опять окунули в сахар. Сахаром вовнутрь сложили. Опять в сахар. Сахаром сверху и на противень. Сейчас печенье будем отправлять в духовку, разогретую на 180 градусов, до готовности. Друзья и гости моего канала, сегодня мы приготовили очень вкусное печенье. Печенье запекалось у нас в духовке 20 минут. Вы смотрите по своей духовке. Сегодня два вида у нас печенья. Одни печенья с корицей и с сахаром, другое печенье просто с сахаром. Сейчас взвесим и скажем, сколько печенья у нас получилось. Смотрите, у нас получилось килограмм и 97 грамм печенья. Друзья, смотрите, какое аппетитное хрустящее печенька получилось. Очень вкусно, очень аппетитно. Кому понравился рецепт, ставьте лайки, пишите комментарии. Еще увидимся. Пока-пока.